6.07.16 года в 18.30 по телефону 102 поступило сообщение о том, что в районе Веселой Ивановки причинены телесные повреждения несовершеннолетнему парню в виде черепно открытой мозговой травмы. Выездом на место происшествия было установлено о том, что мальчик с родителями на автомобиле двигались на Веселую Ивановку, чтобы покупаться. В это время в районе Веселой Ивановки ставка производился покос трактора. Было выставлено живое заграждение из членов Желтоводского общества рыбаков. Водитель проигнорировал указания данных людей, которые охраняли территорию покоса и подъехал близко к трактору, который осуществлял покос. После этого начал разворачивать данный автомобиль, чтобы уехать и покинул место покоса. В этот момент из под трактора влетела металлическая пластина. Он пробив стекло автомобиля, причинила телесное повреждение несовершеннолетнему мальчику. После чего мальчик был доставлен в СМЧ-9 в реанимационное отделение. 6 числа 18.30 в отделение реанимации поступил ребенок 4 лет с тяжелой проникающей открытой черепно-мозговой травмой и народным телом головы с геморрагическим шоком тяжелой степени. Начата интенсивная терапия. Параллельно вызвана бригада санавиации из Днепропетровска. Приехала в 23.32 врача-анестезиолога с высшей категорией. Состояние ребенка на момент приезда и осмотра не позволяло транспортировать его безопасно в областную детскую клиническую больницу, поэтому принято решение продолжить интенсивную терапию в отделении реанимации в Желтых Водах и утром повторно вызвать бригаду санавиации. Врач-анестезиолог и нейрохирург осмотрели больного и он уехал в Днепропетровск на машине санавиации. На данный момент данная пластина была извлечена из тела несовершеннолетнего мальчика. Нами осмотрен трактор с привлечением специалиста сельхозтехники Пятихатского района, где было установлено, что на газонокосилке отсутствует один из режущих элементов. По данному факту возбуждена статья 128, часть 1, неосторожное причинение телесных повреждений.